На улице Сыктывкара памятник болгарскому Ленину, как когда-то называли Георгия Димитрова. Болгарии может удивить разве что приезжего человека. Для жителей Коми это прежде всего напоминание о той большой дружбе, которая между нашими народами сложилась еще более 50 лет назад. В феврале 1968 года в Коми-Тайгу приехали первые строители и лесорубы из братской страны. Почти четверть века на Ударе они жили, работали и учились. В 70-х и 80-х годах там появились 4 благоустроенных болгарских поселка, все городского типа – Осогорск, Благоево, Междуреченск и Верхнемезенск. Построено около 400 тысяч квадратных метров жилья, проложено более 1000 километров дорог с твердым покрытием. Все это до сих пор продолжает служить жителям района. Во всем видна забота о людях, о их здоровье, о маленьких обитателях таежного городка. И в школе у берегов, скованной льдом Мизени, звучат стихи великого поэта. Сейчас, ребята, нам Камбуров Божий дар расскажет стихотворение Лермонтова «Парус». Парус. Белеет парус одинокий, в тумане море голубом. Что ищет он в стране далекой, что кинул он в стране родном. Светлана Бушуева в 80-е работала в болгарском консульстве Сыктывкара переводчиком. О тех годах напоминает эти фотографии. Вот группа преподавателей болгарского языка. Их специально пригласили в Коми, чтобы дети болгар, которые здесь учились по советской программе, не забыли родной язык. Сама Светлана Павловна готова часами рассказывать о тех, можно сказать, великих временах. Я помню, вот когда ловическую делегацию повезли, предположим, они только приехали, и повезли по республике, вот, когда мы были в Иркуте, у бедных у них вот кровь из носа пошла, вот, да, то есть вот они вот это кислородное голодание или еще что-то, но мужественно выдержали все мероприятия. Говорить они уже почти не могли, вот некоторые из делегаций, тогда, значит, ну, мне приходилось угадывать, что они хотели сказать, и переводить, я была переводчиком. В середине 80-х 3 местных леспромхоза-миллионника гремели на весь Союз. Строили 4-й. Продовольствие для болгар поступало с родной страны. Джем, компоты, кофе. Закупаться в Коми приезжали даже из соседней Кировской области. Многие здесь нашли свое семейное счастье. И уже после закрытия предприятия уезжать из Коми не захотели. Как отец Галины Костовой, председателя болгарской автономии Сыктывкара. В их семье всегда звучала родная речь. Чтили свои традиции. Папа научил Коми-маму готовить национальные блюда. Естественно, самый яркий праздник в Болгарии – это Баба Марта. Вот эти мартинички, кисточки бело-красного цвета. Вот у нас каждый март мы носим традиционно вот эти кисточки на себе. И мы в городе легко можем определить, кто наш, кто не наш, кто соблюдает, а не соблюдает. Болгары, которые уехали на родину, тоже не забывают о Коми-Таежном крае. Бывшие лесозаготовители каждый год собираются вместе на праздник Купринку и всегда очень тепло встречают нашу делегацию, которая ездит в Болгарию почти каждый год. Однажды я выступала с приветствием от имени главы Коми. Знаете, слезы на глаза наворачивались, когда увидела, как люди держат плакаты, где написано «Междуреченск», «Благоево», «Осогорск». Они начали радостно кричать и аплодировать. Так было приятно. Наши народы и сегодня сохранили дружеские отношения и желание сотрудничать дальше, не только в культуре, но и в области экономики, туризма и детского отдыха. Правительство региона 13 февраля планирует в Болгарии провести дни Коми-республики, а в августе этого года к нам приедут представители одного из крупных болгарских изданий, чтобы посмотреть, как живут на далекой северной земле их соотечественники. Елена Кононова, Ольга Коняева, Павел Фетесов, телеканал Юрган.